Откуда это вам удобно? Мне так, вот такие малыши карандаши mm -hmm. у нас здесь бегают. Я так понимаю, что это не старые собачки. Это маленькие такие. Порода. Порода такая мелкая. вообще, приезжали, и на такой поводочек маленький. Ну, оставили умирать, конечно. Это так, все у нас есть. Уже забрали одну девочку. А сколько возраст у них? Вот этот? Месяца 4-5, я Тут такой туннель, я что пришлось разбирать вольеры. Что... А Знаешь, а собачки забирают. А если болеют собачки? Например, собачка заболела. Куда выкатить? комнату сделали. А ну пойдемте глянем, покажите. Там, конечно, еще не особо удобно, но... Ну как бы ее там надо как-то держать собачку в этой комнате. Да. А это что за домик? Там, Паша, место. тут стол стоит, вот это их можно здесь и стерилизовать, а вот тут все сделали. Ага. тут, Ну, сейчас пока тут захламили, потому что я живу тут в ремонтной работе этот генератор. А медики у вас есть, волонтеры, которые готовы бесплатно э, делать? нет, по-моему, при этот, не платно ветеринара приглашают, тут журнал ведут То есть бесплатных ветеринаров нету, кто готов проводить операции? чтобы не снег, не жара, ну хоть как-то там что-то было. Тут малыши сидят, а то это его вообще говорили, что она вот скоро, она уже у нас год целый. Так что ее подвязывают постоянно, и нормально, -то... Собак забирают, и только они и приезжают, забирают, вот вчера забирали собаку. собак И наверное. приглядывает за ними, я смотрю, Владимир Ильич, да? Обязательно. Ну, хоть, хоть, охрана есть, да? да. Ну, а как, да. вы, как да. вы, вы накрыли задницу, кто как, куда же целовать? Надо, надо немножко сдвинуть. Ну, это не я, как вы Да, потому что здесь многие, многие славяне хотят прикладываться к заднему месту.